здорово шалом врага как дела что как, как ваши дела лучше чем ваши серый ну и храй там в игру нахуй вот действительно Лазить. сиди там занимайся своими делами правильно что встревать. В разговор взрослых людей. Что с ним такое? У него. У него что там, недержание? Поменяем ему бутылку, на которой он сидит. Наверное, перегрелась бутылка. Ну, хорош, тоже накалять атмосферу. Не, не будем накалять, если он не будет накаляться. что они не накаляют. Ты с Украины вещаешь? Я вещаю из Израиля. Репортаж. А -а -а. Веду репортаж из Израиля. Да. Я я понял. <laughs> а ну, ты Украину, сам откуда? Да? Из какого города? Я поддерживаю Украину, конечно, да. Я из Донецка. А ты сейчас в Донецке? Да. О, ты этот ополченец или как вы там называетесь? Нет, ополченцы были в четырнадцатом пятнадцатом году. Ну, ты был тогда ополченцем. <связать> Нет. А я гражданский. Я гражданский. А я ты не поддерживал этих ополченцев? В смысле поддерживал? Ну не знаю, ты поддерживал да. отсоединение от Украины и присоединение к России. <связать> э -э -э да, да, да. да <связать> Я поддерживал. Можешь, я поддерживал. Можешь объяснить эту ситуацию как-то? Почему поддерживал? Могу, Что случилось? Могу, могу. Могу, давай. давай. Могу тебе, давай. Могу тебе рассказать, что 26 мая 2014 года давай. я ремонтировал автомобиль в гостях у своего тестя и видел, как вертолеты и самолеты летят и бомбят Донецкий аэропорт с украинским Обозначающими там, ну, флагами, uh -huh. ну, ты понял. А ты можешь мне Украинская... напомнить? Ты вот так хорошо число просто назвал даже. А ты можешь мне напомнить, это было уже до э, захода российских э, спецслужб на территорию Донбасса или после? Ты сейчас меня провоцируешь вообще на какие-то. Нет, я ну думаю, что же, просто значит, ты мне с датами я смотрю, ты а, хорошо знаешь, как происходило дело. Я поэтому и спрашиваю. А потому что в этот день я, ну, чтобы ты понимал, после этого дня я не мог с этого поселка выехать две недели. Это я понял. Так я тебе домой. другой вопрос задал. Ну. Но... Бомбить летели до захода российских спецслужб на территорию Донбасса или после? Ты можешь это вспомнить? Их не было захода кого не российских было? служб на донецкую территорию. Было? А, ты, а ты точно Нет. уверен, что не было? Точно, точно уверен. А ты знаешь, кто такой Гиркин Стрелков? Да. Его это... в Донецке не было. Он, он был, он был э, в Славянске. А Славянск не на да. Донбассе? Славянск не на Донбассе находится? Э, Славянск это, да, Донецкая область. Э, ну, это территория Украины? А почему она сейчас под, под э, владением Украины, э, скажи мне, пожалуйста? Тогда это было под владением территории Украины, правильно? Какой нахуй территории Украины? Прошел референдум. Какой референдум? Прошел референдум. Ну, Тогда. ты знаешь, что такое референдум? референдум? Я знаю, что такое референдум. Ты, наверное, 11, -го, 11 -го мая, вот я тебе рассказываю, так. 11 мая так. я тебе говорил, что 26-го прилетели так. самолеты, вертолеты, ага. а 11 мая был референдум. Понял. А все Гиркин Стерлуков да. когда зашел Донецкая... на территорию Донбасса? нет. Не не не. То то все хуйня, когда Гиркин. Гиркин а, зашел да? еще. Да. Э... Когда? Ладно, хорошо. Гиркин Гиркин это да. Гиркин честно тебе сказать это пидарас ебать. Он сейчас знаешь что, что, что говорит? Не знаю, да, он в тюрьме я... сидит, он уже давно. Потому что говорить. это сумасшедший полковник был еба. Я тебе так скажу. А как он оказался а на так... территории Украины Ладно... с, вооруж... с... с оружием? Блять, хорошо. А ты мне скажи, кто отдал приказ, и был, бы... и был ли этот приказ законен, блядь, что прилетели вертолеты на Донецкую область? Нет, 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 ты мне объясни. Было временное правительство, был. Да. Как он этот, блять, не временное партнеры, правительство, блядь. а был временный э, заместитель президента, ну, скажу, ну, исполняющий ну, обязанности президента. Да. но не как правительство. Звали? Правительство Тур, было не временное. Ну Турчин, Турчинов, Турчинов, Турчинов был. был. Кто Турчинов. он такой был? Кто он такой временный был? Временный вот, исполняющий скажи. обязанности президента. Откуда он появился и куда он делся? Где ну, он сейчас? У него была Где тогда должность? Ну подожди, у него тогда на тот момент была такая должность. Которая вот именно и подразумевала, что в отсутствии президента он становится исполняющим его обязанности. По закону Украины. Ты про турчина знал, Рада до, до и Рада проголосовала года, ты за ты... это все дело, насколько я понимаю. Все хорошо. Рада продажная, все хорошо. А, продажная. Турчином а кому ее стал... продали? Кому? Америка! Тот Америка. кому ты. Ну и вы же продались Америке. Израиль, Америка подожди, подожди, подожди секунду. А вы, ребята. Подожди секунду. А разве жду, не жду. Януковичу вашему, Донбасскому, Путин заносил бабки на блюдечке с голубой каемочкой? Разве не ему? Миллиарды откуда у долларов. Инф... А, откуда, откуда у тебя такая информация? Путин, Путин это сам говорил. Что он дал несколько миллиардов Януковичу. Об этом все знают, я, кроме я, тебя. Подожди, подожди, я тебе открою такой секрет: Путин угу. 35 лет платил по куче тысяч миллиардов, блядь, ну, за, матерись, Крым. Да. За, за Крым, за ага. Крым, за Крым, понял? Что, Это да. его гавань была. Это он, не его гавань ее? была, а это украинская гавань была, который сдавал ее ну, в аренду. Ну, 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 ну подожди, ну в каком году этот дурак, э, как он, кукурузный король, блядь? Ну не матери. какой вы... кукурузный король? Ну, так что с хотел... Киркиным, Стрелковым-то, что он делал с оружием на территории Украины? Ты уже далеко, ты, ты взял... уже каким-то королям кукурузным, полям кукурузный, не знаю, что у тебя там с кукурузой, у тебя в голове походу кукуруза. Но... но ты ж помнишь, кто был после это... Сталина? Сразу после Сталина кто был? Хрущев. Ты а вот. это тут сейчас к чему? Сталин с Хрущевым. Ну, но... а потому что Хрущев да, в Хрущев. 1950 или там 60 каком-то да. году. Просто подарил Украине Крым. Крым был всегда русский. Его освободили от татар русские. И он был всегда русский. И просто, подожди, подожди, не улыбайся, не улыбайся. Просто был 91-й год, да. понял, вот этот раскол, раскол страны не и просто страны, никто... а распалось непонятное образование, которое не могло нет, вообще существовать. Ну, нет, Слушайте. ну, Было... слышишь, а ну-ка подумай, сколько это непонятное образование существовало. 70 лет. но в исторических, а в исторических а, измерениях а, это а... вообще ничего, это 5 минут. Это Вы жизнь одного человека, даже и то, люди дольше живут. Это Ладно, вообще это хорошо. не одно, это одно поколение, это от не отчет. И то, оно продержалось 70 лет э, за счет войны, за счет репрессий, ну и там всего остального. Как только чуть-чуть это ослабло, вот Брежнев при Брежне начало ослабляться. Вот, какой, войны, все... какой войны? Какой войны? Какой ну, войны? Ты мировой. подумай сам, в, в 17-м году идет революция, да. Свергают, да. свергают, свергают э, царя. Да, и большевики 17. захватывают Украину, 17. присоединяют ее к Советскому Союзу. С Нилой войной присоединяют Украину независимую к тому моменту. чего у них все виснет. Ну что ж такое? А, вот, ты отвис. Все, ты зависал. Ну ты зависал. О, и ты, и ты. Было зависал, Смотри. И русский ты, сука. все или нет он не отключился что у тебя происходит что ты там клацаешь? Нет, нет, не я не не трогай что там. работает не трогай мне, пока работает мне, мне мне звонят и я пытаюсь а, короче все, с тобой хорошо. Уд... это тебе уже товарищ на майор звонит что ты глупости ты сейчас это вот э... позоришь я, позоришь ты российскую еще, федерацию ты еще, скажи, ты еще скажи мне что я блядь, этот ФСБшник. я не знаю а, я таких не берут лицо, ты, космонавты его. обычно но кто тебя знает? Ну, а Слушай, ты... вы там, а вы ты... там а все с... на бутылке а сидите. Беру, вы нет. даже кто не ФСБшники, вы все на бутылках сидите, боитесь слова лишнее сказать. Не в ту не в ту сторону. Маркович, я я я брить, блядь. Блядь. вот я не хотел, вот это вот слово, я ебать, на, блядь, блядь. на бутылках, Тихо, у вас это, блядь, не больное, не не да? Не ну не, не мотивируйте. Вот смотри, вот, вот, как он, блядь. вот тот, который на бутылке сидит, видишь, как возбудился. Вот вас посадили, вот вас посадили на эти американские бутылки и сказали, сука, встанешь, мне лучше скажи, как у тебя в Донецке с водой, как дела обстоят? Как, Вы как дела Хотела с водой, жить? ребята? Как с водой. У нас ты умывался сегодня? Гуси не взлетают. Слышишь, чучело, Ты сегодня умывалась? Ты умывалась сегодня? Ой. Ладно, на ну все. Давай, ты подгорела, да? Ты уже подгорела.